Хотим просто сказать, что они были оригинальные 20, 30, 40, 50 лет тому назад. Но на данный момент их оригинальность немножко учахла или потухла. Но тем не менее люди живут. Вы понимаете, это называется условия, которые подходят здесь для жизни. Посмотрите, вот, амфитеатр. Пожалуйста, Амфитеатр, да. Вот это вот. буквально здесь, рядом да, несколько Да, здесь слова. проходят разные представления да, и так да, далее, да. концерты. Да, Вы знаете, вот пионеры, они раньше любили очень участвовать в этом. Пойдем. Сейчас, пожалуйста. одну минутку, мы сейчас снимем это побережье, где мы находимся. Это такая набережная. О, и сразу тут под набережной есть пляжи. Очень много там пляжей. Ну, вот это уже начинается дикий пляж. О, здесь находятся дикие женщины. Они даже без одежды. Но в данный момент погода не портит, и уже все уехали, желающие увидеть их. О, поэтому сегодня там о, сидит, может, два, две или там три с половиной где-то. Но уже остальных мы не видим. Сейчас мы можем приблизить и увидеть, что действительно еще есть там кое-что. Находятся. О. Ну, уже не проблема, да. Вот тут есть молодые люди, которые балуются пивом пиво на свежем пиво. воздухе, да. Очень им, наверное, приятно это представляет, да, вот это скалы. Отлично, да.